Да не курица, а цыпленка тогда этого покупала. Короче, у тебя пироги. Не котлеты у нас есть, у нее есть. Егор, а может ты гречку будешь с молоком у бабушки? Не будешь? Ну, чуть-чуть. Чё? Тебе не надоело эта музыка? Что ей надо повесить? Настя помогала, ей и так она будет видеть. Чего? Куда что переставить? Это все привинчено уже, этот шкаф и все. Куда его переставить? В какое место? Что ты несешь? Постель заправил свою? Сними постель, постирай. Сними под одеяльник, наволочку.